Аха, где Хунвальд? Он не хотел, чтобы я его утешала. Я люблю мальчика. Но не знаю, что будет, если он станет элдерменом. Он раним и рассеян. Он уехал на север по мощенной римской дороге. Думаю, к большому старому дереву. Он часто бывал там с отцом. Хунвальд любил тебя точно мать, а ты лгала ему. Я защищала его как могла. О, святой Кутберт, дай мне сил. Клятвы Эль полезнее ваших молитв и святых. Прости мне, Господи, мои грехи. Боящиеся Господа, восхвалите его. Что там, драка? Я же сказал тебе, что я не Хунвальд, я Родерик. Да я сказал. Ну! Тебе-то какое дело, дикарь? Ты не Хунвальд. Мы и без тебя разберемся. Меня предупреждали, что может вмешаться Дана. И гляньте. За Хунвальда назначили награду. Видно, насолил он кому-то. Ты его знаешь? Знаю. Стало быть, Господь правда меня бережет. Да, видно так. Спасибо за помощь. Надеюсь, что однажды и я смогу тебе помочь. Эти земли прокляты троллями. Что ты видишь, Сюнин?
Господь нам поможет. Прикончу!
Смотри, Сюнин. Этот лес, отец. О, этот лес. Я помню дни, что мы провели здесь. Эй, эй, Эйвор! Это ты? Эйвор, какой приятный сюрприз. Выпьешь со мной? Хунвальд. Давай, садись. Побудь со мной и полюби... Полюбуйся видом. Не предавайся горю, Хунвальд. Если ты не будешь осторожен, этот яд отравит твою кровь навсегда. Не беспокойся. У меня есть противоядие. Не стоит пьянеть от горя и поддаваться тоске. Дай горькой любви согреть мед твоих глаз и к победе путь указать. О, чудесно сказано. Мой отец полюбил бы тебя. Он любил всех, кто прекрасно владел и мечом, и словом. Иноземцу, чей народ разорил его шир, он бы возненавидел меня. Мы так часто бродили с отцом в этих местах. Охотились вместе. Но если я и ловил кого-нибудь, то лишь самых мелких зверушек. Я никудышный охотник. Но он говорил, что гордится мной. Каждый раз. Выпьем. За лорда Хундбиорта из Линкольншира. Он умер и покинул этот мир, но при жизни был стойким, как это дерево. Старый мудрый дуб. Да. Сколь! Сколь! И тут отец говорит, коза та, только развернуть надо. Лебяжьей стати по нраву эта история. Любит посмеяться. Отцу бы она приглянулась. А, твоя избранница. Она так безупречна, будто выдуманная. Знаешь что? Мы заглянем к ней. Отправимся в Бримсби. То есть в Гримсби. Да, нечего терять время. Я за тобой. Выпивка и верховая езда гонят все печали прочь. И все съеденное тоже. Идем. Увидишь мой шир во всем величии. Что саксы знают о величии? Ты ведь никогда не видел гор и фьордов, глубоких, как раны великанов. Водопадов, от которых зимой валит пар. Снегов, сверкающих, как алмазы. Вот величие. Что ж, если ваш родной край такой величественный, зачем плыть в Англию? На алмазах не вырастить урожай. Так и есть. От здешней природы и впрямь захватывает дух. Именно так. Я люблю этот край. И буду защищать его, если пойду по стопам своего отца. Говорят, что я глуп и неопытен. Но я бы хотел, чтобы меня судили по моим помыслам, а не прошлым ошибкам. И пусть меня посрамят и накажут. Если я получу власть, я окажусь плохим правителем. Но испытайте меня. Испытайте, потом судите.
Что это? Птицы, Эйб. Им не сказали, что сегодня день скорби? Чш, тихо. Побудь здесь. Дерись или прячься! Ну! Главный бой, Эйвор! На тебя дважды напали, Хунвальд. И все тщетно. Нам повезло. Будь осторожней, или они преуспеют. Кто-то в Мерсии хочет тебя убить. И готов избавиться от всех, кто будет мешать. Да, от всех и от лебяжьей стати. Моя любовь, скорее, нужно спешить. Хунвальд, я серьезно, ты слушаешь? И внимательно, за мной! Хунвальд, тут точно безопасно. Да, места безопаснее нет. Что ж, у меня есть шанс стать элдерменом, но я должен доказать, что достоин. Тебе, Ширу, ей! Я не могу без своей возлюбленной. Благодаря тебе я понял, как страшно пренебрег ею, погрузившись в свое горе. Убедиться бы в этом. Небесам. Вот она! Хунвальд, я думала, ты мертв. Прислал бы весточку. Мы давно не виделись, моя прелесть. Мне очень жаль, что так вышло. Ничего, милый. Я чахла без тебя, но не завяла. А это кто?
Ах, да. Рад представить тебе Эйвора из клана Ворона. Здравствуй, Эйвор. Рада познакомиться. И я лебяжья стать. Я сомневался, верит ли рассказам Хунвальда, и зря. Удивлен, что он выбрал Данку? Не совсем. Удивлен, что ты выбрала Сакса. Но Хунвальд, видно, умеет смягчать сердца. Эйвор помог мне найти отца. Но дело обернулось куда хуже, чем я надеялся. В чем дело? Мой отец умер. Вроде бы от страшной болезни. А затем его тело спрятали в какой-то подвал. Отправить Хунвальда вслед за отцом. Пусть рискнут. Я убью их. Скоро созовут совет Шира. Пусть Хунвальд дождется его здесь, вдали от чужих глаз. Может, мне от всего отказаться? Забыть о титуле отца? Я могу жить здесь, с тобой. Только ты и я. Нет, Хунвальд. Ширу нужен смелый, добрый правитель. Займи место отца и продолжи его дело. Силы лебяжьей стати хватит на вас двоих. Слушай ее. Да. Если кто сможет ободрить меня перед советом, это ты, любимая. Заходи в дом и отдохни, любимый. Удачи, Эйвор, и спасибо. Приглядывай за ним. Его уже не раз пытались убить. Мой клинок наготове. Не сомневаюсь.